Здравствуйте, самые лучшие зрители! Меня зовут Полина. Зачем ворошить старое, если можно наворотить новое? Правильно, шьем из новых тканей. В интернет-магазинах приобретала ткани, шила постельное белье, наволочки. Эти остатки пустим в дело. Зачем им просто так валяться? В качестве шаблона круга возьмем самый доступный предмет – крышку от чугунка. Самая главная ценность его – то, что в эту окружность прекрасно вписывается квадрат 15 на 15 сантиметров. Водорастворимым маркером обводим эту крышку и вырезаем ткань с учетом припусков на швы. Верю в науку, верю в прогресс и в мудрость политики КПСС. Если размер ткани позволяет вырезать сразу несколько деталей, действуем следующим образом. Складываем ткань, обязательно закалываем булавочками, а потом уже вырезаем нужную форму. Остатки тканей у меня были самых разных цветов. Готовую вещь хочется сделать двухсторонней. Для этого заготовки разделим на две части. Первая – это красно-коричневые темные оттенки, а вторая – более светлые ткани спокойных тонов. Еще приготовим синтепон – круги. Будем их вырезать строго по размеру нашего шаблона. Заготовки будем сшивать в следующем порядке. Складываем вместе лицом к лицу две детали разного цвета. Сверху укладываем синтепон. Полученную заготовку надо прошить по окружности, оставив отверстие для выворачивания. При работе за швейной машинкой строчку прокладываем по намеченной линии и совсем немного захватывая синтепон. Нитки не обрываем. Прошили одну деталь, делаем закрепки и тут же шьем следующую. Готовим такие блинчики. Шить по кругу просто. Рукой аккуратно поправляйте ткань, и все получится. Подготовленные детали немного подровняем и сделаем небольшие надсечки по окружности. Это надо для того, чтобы заготовки можно было хорошо и чисто вывернуть. Чтобы швы лежали ровно и не топорщились, их еще дополнительно расправим изнутри. Естественно, природа не терпит пустоты. У меня просыпается хомяк. Как так? Столько ткани уйдет на пошив. Из чего же я буду дальше шить? Надо немедленно делать заказ в интернет-магазине «Любимый Василек». Смотрите, какое стильное сочетание тканей. Розовое и серое с белыми звездами. Естественно, какая женщина заходит в магазин, чтобы купить только одну вещь? А здесь ко мне присоединилась еще моя дочь. Молодежь в курсе современной моды. Оказалось, что ей срочно надо и футболок, и штанишек, и платьишко новое. Девочки мы, девочки. Ой, нет, не девочки. Миша. Но ничего, я не море, меня не волнует. Мать одного ребенка, как новобранец, ничего не знает, всего боится. Мать двоих детей уже старослужащий, все знает и ничего не боится. А мать троих детей – это уже спецназ. Вот, у меня 3 детей. Так, ну вот, детям мороженое, бабе цветы. Пока дети примеряют обновки, можно спокойно порукоделить. Работаем дальше. Открытые отверстия, через которые мы выворачивали детали, прошьем просто иголкой с ниткой. Потом в процессе работы мы их закрепим уже на машинке. И еще по всем деталям пройдемся утюгом. Слегка припарим швы
и края, чтобы было удобнее дальше работать. Я пришел к тебе с приветом, с утюгом и пистолетом. Теперь на всех заготовках нарисуем контур внутренней детали. Удобно это делать с помощью шаблона или линейки. Просто прикладываем и обводим. Разложим все детали в нужном порядке. Я решила сделать просто художественный беспорядок, а это самое трудное в работе. Но для меня самое главное, чтобы рядом лежали разные цвета. А вот теперь надо подумать, как лучше, быстрее, проще и эффективнее работать дальше. Детали лежат в раскладке 3×4. Размер каждой будет 15 на 15 сантиметров, а размер готового полотна примерно 45 на 60 сантиметров. Я специально не стала делать очень большое изделие. Хочу попробовать эту технику, а потом уже решать, делать большое или нет. Сшивать будем сразу все полотно. Складываем вместе попарно детали из первой и второй колонки. Шьем гирляндой, нитки не обрываем. Строчку прокладываем по нарисованной линии. Получаются такие симпатичные лепестки. После того, как дошли до конца ряда, начинаем присоединять детали третьей колонки. Все полотно держится просто на соединительных нитках и швах. Сейчас проложим горизонтальные швы, соединим все детали вместе. Остается только придать красоту нашей заготовке. Лепестки аккуратно отогнем и прошьем простой строчкой по краю. Я уже по-всякому прикидывала. Эти лепестки можно зафиксировать и ручными стежками. Это придаст изделию больше декоративности. Это может быть простой шов, вперед иголку или шов-козлик. Я вам даю идею, а как ее воплощать, это ваша фантазия. Я видела, что в этой технике шьют небольшие тонкие салфетки на стол без синтепона. Но ведь мы трудностей не боимся. Шить так одеяло, плед, коврик, сидушку. В конце концов, насколько терпения хватит? А может просто подставку под горячее, но хочется сделать ее толстенькой и объемной. Внешний край лепестков можно тоже подогнуть и прошить, а можно оставить так, как есть. Ткани красивые, синтепон внутри хорошо зафиксирован, сбиваться не будет. Вот такая красота у нас получилась. Хорошо смеется тот, кто ржет, как конь. Эксперимент удался. Красиво шить не запретишь. Заготовок я нарезала много, работу с ними еще продолжу. Тем более, что для большого изделия надо бы еще подкопить материал. А вы подписывайтесь на канал, ставьте классы, пишите комментарии. С вами была Полина. Всем пока-пока и до скорых встреч!